Но это уже край. Это уже... Я считаю, что... Ну, дальше уже нет. Это предел. Дальше уже некуда идти. То есть человек что-то сказал. Это какому-то чиновнику не понравилось. Человека тут же арестовали. Это безобразие. Что ж они тут творили? Ужас какой-то. Опять повторно. Посуда, наверное, сейчас. Ну-ка, -то. Ви лише погляньте, на Росії вже дійсно масово почали обурюватися щодо злочинного кремлівського режиму. Чому в наше время відбувається таке? Ми живемо в 21 віці. Чому йде охота на жінок? Що відбувається в нашій країні? Випіючи случай в Белгороді. Чому жінок збивають, хто дав такое право. силовым структурам. Почему мужчины опустились до такого уровня, что поднимают руку на слабый пол? Уму непостижимо, и в голове просто это не укладывается. Государственная дума живет себе распрекрасно. Раньше они получали около 400 тысяч рублей в месяц. С 23-го года они повысили себе зарплаты и теперь получают около 800 тысяч рублей в месяц. У меня возникает вопрос, а за что такие зарплаты вы себе подняли? За то, что принимаете антинародные законы, а вы спросите у народа, а народ согласен, чтобы вы получали такие зарплаты? Ну, мабуть, все ж таки дієвіший метод ось таких бунтів, там це масові страйки. Що не вийде на роботу одне, два, три тисячу підприємств. Може тоді б вас і почули, але ж поки вони лише записують відосики, які навряд допоможуть щось змінити на болотах. Путін проходив тренінги з 92 по 96 шостої готу в національному демократичному інституті США, який є структурою ЦРУ, Він олучився на лідери цвітних революцій. він і став міністр. обороны, которых назначил вместо того, чтобы строить армию, они ее развалили. Например, Сердюков сократил сухопутные войска на 9 десятых. Он продавал корабли, самолеты и тысячи танков, разрезал на металл и продал. Разве это не диверсия? Министр Шойгу довел коррупцию до катастрофы, Арестованы пять его ближайших генералов. Разворованы 15 миллиардов, выделенные на возведение укрепрайона под Курском. Результат мы все видимы. Почему за это не отвечают перед нами, перед народом? Ни Шойгу, ни Сердюков, ни Герасимов, ни лично главнокомандующий Путин. Почему мы не можем судить их по законам военного времени? И демилитаризация Украины, мабуть, все же таки идет за планом. Адже у нас створили власну баллистичную ракету, яка здатна вражати цели на відстані до 500 километров. Тобто у глубокому тилу РФ. И погляньте, какая же реакция пропаганды. Что за ракета такая? И как вы считаете, действительно ли они сейчас способны создать баллистическую ракету с дальностью 500 километров? Или это просто блеф? Это ОТРК ГРУМ-2. Ракета может нести боевую часть под 500 килограмм, 450. Да, они ее в качестве прототипа уже пытались использовать, это были прототипы, что меня в данном случае настораживает. Да, дальность ракеты была заявлена еще тогда, три года назад, 500 километров. Поэтому, да, опасность существует, но плюс к этому еще одна вещь. Доработка такой ракеты, это очень хорошо нашей уважаемой редакции прозвучало, возможно, только при использовании западных технологий. Я назвал. То есть от... без Запада никак? Но дело в том, что и инерционное оборудование наведения, и герокомпас, который является его частью, западное оборудование. То есть они теперь придумали более хитрую формулу. Они дорабатывают вот эти все украинские задумки, начиная это своим собственным железом, и после этого выдают это за украинское оружие. Я же нагадаю, что до початку так званой гениальной специальной военной операции по демилитаризации Украины... Такі ракети не вироблялися, а розпропаганда раптово виявила, що в результаті талантні демілітаризації Україна стала лише сильнішою. Що російським військовим доводиться лише мічта про таке озброєння, яке нині має Україна після демілітаризації. Ми сьогодні з вами говоримо про те, що у противника виявляється, є резерви. у противника оказывается достаточно артиллерии и техники, и оказывается, она продолжает поставляться противнику по каким-то путепроводам, мостам. Какие-то заводы каких-то стран их производят, но эти заводы находятся за пределами Украины, и эти заводы будут производить все больше и больше техники, вооружения, и украинских солдат будут обучать за пределами Украины, потому что будут понимать, что по этим территориям российская армия бить не будет, потому что у нас не война, а специальная военная операция. Вы представьте, чего могли бы добиться наши войска, если бы они имели Такое вооружение, которое сегодня имеет украинская армия. Там далеко не... У противника возможность есть наносить артиллерийские удары. Система «Хаймерс» у нас, к сожалению, должен появиться наконец-то аналог этого «Хаймерса». И далеко он бьет не на 80 километров, а гораздо дальше. У противника есть спутниковая группировка, у него есть системы РЭП, это все время обнов обновляется. Пушки все, которые бьют у украинцев, это 50 километров, легко. На сколько километров бьют наши пушки, ну, специалисты знают. Пушка «Рапира» там стреляет, я думаю, родные мои. Ну вы откройте хотя бы интернет, посмотрите ТТХ пушки рапира и год ее производства. Если вы по-прежнему мечтаете пушкой рапира победить противника, то это будет долго. А еще пропагандист Карнаухов скажет, что лишь за час его эфиру звучит уже ох, третья повітряна тревога, а раньше такого ж не было. Когда ситуация используется для того, чтобы разгонять панику, вот, это одна из задач ЦИПСО, но вместе с тем я думаю, что мы все будем детально отслеживать. Ну вот, кстати, звучит, я не знаю, слышно ли нашим и радиослушателям и телезрителям, э, сирена ракетной опасности. И если вчера я радовался, что количество оповещений резко сократилось, значит, противник... Ні, можливості бити бить помірним населеним пунктам регіону, то сейчас, от за тільки за цей ефір, вже третя серія назвучить. Тобто враг питається Дмитро! А й справді тривожна. Тим часом Соловйов пророкує подальші удари українських дронів по російській інфраструктурі, але каже, не варто переживати, адже фахівці за цим усім стежать і всі все знають і обов'язково. просчитают. Но мы же противостоим экономически. Ну, например, смотрите, сегодня массовый налет БПЛА на территории нашей страны. Это значит, что у Украины есть возможность проводить такие налеты. Это значит, что их ведут страны НАТО, которые дают им раскладки, которые дают им возможность использования спутниковой разведки. То здесь ни малейших иллюзий быть не должно. Это значит, что надо добивать территорию Украины, уничтожать ее производственные мощности, это значит, что нам надо заниматься дополнительным усилением наших систем ПВО, разрабатывать самые разные, защищать наши объекты, потому что очевидно, следующие удары будут по нефтегазовым, не только нефтяным, но и газовым системам. То есть все очевидно, по генерирующим мощностям. Я уверен, что наши специалисты все просчитывают, все понимают и делают выводы из каждого такого события. Знаємо, ми цих фахівців вони так просчиталі, що потім пожежі тижнями не можуть загасити. А виробництво палива воно вже впало на 7% по країні. А якщо як прогнозує Соловйов, прильоти будучи й по газовій енергетичній інфраструктурі, то зовсім біда. Можна буде знімати ролики про замірзаючу Росію, тільки сміятися там вже просто ніхто не захоче. І знаєте, як вирішили у Курській області допомогти своїм согражданам, яких зараз звільнила Україна від Путінського режиму а намалювати на бетонних укриттях, графіті з народними візерунками цих регіонів, які нині підконтрольні збройним силам України, Як придбання якісь узори Це просто придбання, котрий всі будуть перерабатуватися. Потом опять же шрифтові композиції можуть бути саме разні інтересні. Это вот. многообразие просто вариант да из да того, да что можно сделать. сделать вот опять же узнаваемые достопримечательности у нас э, в Судже э, есть суджанские ковры игрушка мы думали может быть как-то их стилизовать mm. потом вот этот вариант мы уже э, город например э, какой-то Рынск наш город или там... вот таким образом стилізованим. Пурський І погляньте, що куїть руська армія на власній території. І чим ближче наближається українська армія, тим більше ті мародерять. И уже не просто там магазина, чи там склады вывозят, а ходят по домівках россиян, а в деякі навіть двичи. Еще раз приходили, вот они, все шкафчики и покрывальчики, наверное, еще одни. Взяли мои платья, все покидали, еще раз были, вон они. Здесь все ящички полазили, все, что можно, все опять, еще все-все. Вон они все эти и трусы. И... Ну все, ужас. Что ж они тут творили? Ужас какой-то. Опять, опять повторно. Посуда, наверное, сейчас не тут. гляну, ну что-то. Вот он нашел еще одну машину. Где? Да я снимаю видео, Мать сделал. Заводится все. Руль на блокировке. Сейчас попробуем разграничить, короче, замок. Девушка поломалась. что у нас все? На крест. Думал на крест и Россия. А как ты тут В России. Все отчаянные парни. Есть такое, Я Друзі, на цьому все обов'язково пишіть ваш коментар. Для мене це дуже важливо. І чекайте наступний випуск.